И с кем будешь знакомиться? Вон у той девчонки твое любимое клубничное мороженое. Нет, если мы оба его любим, то я обречен открывать холодильник и вздыхать: «О, клубничное опять закончилось». А как насчет девушки на кассе? Но она же весь день наскребает шарики, у нее одна рука накачаннее другой по-любому. А есть вероятность того, что на самом деле ты никого не ищешь. А ты мудрая женщина. Спасибо. Я бы сказал, мудра не по годам, но ты уже догоняешь. Кара. Ладно, колись, что на самом деле с тобой происходит? Пенни, я расскажу тебе то, что никогда и никому не рассказывал. Слушаю. Мне было 13, и я уезжал на весенние каникулы. Пока ничего такого, продолжай. Я вернулся домой пораньше, потому что им уже нечему было меня учить. Вот это мне уже знакомо, давай, продолжай. Мама моя была на церковных занятиях, и вот я, значит, вхожу в дом, думая, что там никого, но потом слышу шум, доносящийся из спальни родителей. И когда я открыл дверь, я увидел своего отца в позе с другой женщиной. Боже, жесть какая, вот именно. Поэтому я, кстати, всегда и стучу 3 раза. Первая — это часть этикета, а 2 остальных — это чтобы люди успели надеть штаны. Ну а отец что? Наши глаза встретились, и я убежал к себе в комнату. И мы никогда об этом не говорили. Бедняжечка. И с тех пор, как мы начали жить с Эмми вместе, мы постоянно ссоримся, прямо как мои родители. И ты боишься, что поступишь так же, как и твой отец? Да. И я должен подготовить ее заранее, чтобы изломы судьбы не причиняли ей столько боли. Изломы судьбы? Шелдон, она попросила использовать общий стакан для щеток и всего-то, а ты сбежал в кафе «Мороженое», чтобы цеплять женщин. Ну, что угодно может звучать глупо, если сказать это таким тоном. Милый, вместо того, чтобы переживать о боли, которую ты можешь причинить, почему бы не разобраться с той болью, которую ты уже причиняешь? Конечно, ты права. И, полагаю, я должен принести извинения и тебе? Так. Тебе, должно быть, было неприятно, когда я искал других женщин и при этом не обращал внимания на тебя. Но пойми, пожалуйста, что ты для меня скорее нянюшка-сиделка. Давай-ка доедай мороженку свою и поедем домой баиньки.